Спасибо большое, ребята, очень приятно. Советы эти бесплатные, вот отсюда заходят, вот отсюда выходят. Потому что бесплатно надрыв, то есть нету ценности, да, вот этого. А если бы я взял бы сейчас $3000 и рассказал, хотя я зарабатывал из-за своих ошибок, эти опыты там, да, и я учился в Москве, на всяких курсах ходил, там, БМ, бизнес-молодость, там, лайк, все курсы платные я обошел. То есть, чтобы, как говорил Бенджамин Франклин, лучшие инвестиции в знания. Лучшие инвестиции. Поэтому все исключительно все могут, как говорится, сделать свой бизнес. Нужно просто уметь видеть будущее. Вот представьте, в Стамбуле сложно, да, вот когда ты живешь с человеком, который, извините за, блядь, вас не поддерживает, который говорит, нельзя это, там, да, танш нужно, деньги нужно, там, это нужно. Да не получат у тебя, они тебя тянут назад. Это вот эти люди, в первую очередь надо менять вот этих окружений. Жить нужно в хостеле или там, блин, не знаю, где угодно, хостел. Но где там окружение нормальное, у которых пацаны сидят и работают 24/7 над своими проектами. В Америке, если в Гарварде ты через 2 года не находишь себе там стартап бизнеса своего, тебя с Гарварда отчисляют. Вот представьте себе, ты должен идею развивать, идти вперед, рассказывать, да. Я в Америке жил, и в Америке нету, как в Москве, да, ты иностранец, ты не знаешь английский, и ты говоришь, русский не знает, ха-ха-ха-ха. У нас в Москве же так же, да. В Америке, excuse my English very bad. No, sorry, it's okay, come here, speak slower. Я буду, давай общаться с тобой медленно, я тебя понимаю. Настолько вот это нравится, менталитет все-таки другой, да, нация, да, все-таки говорят американцы, никто. Намного впереди, многому чему нужно научиться у американцев. Суть заключается всего, что любой бизнес, да, что бы мы ни видели, в первую очередь, как наши туркмены, киргизы, казахи, не надо так начинать, ассаламу алейкум, брат, пошли, нашли, начинаем работать. Нет такого. Нужно в первую очередь составить бизнес-план, а после этого финансовый план, финплан называется. То есть ты видишь, к примеру, я этот костюм произвожу там за $80, да, мне себестоимость обходится. Ты его продал за $150, к примеру, или за $200. Опа, я заработал, наверное, 80 минус, сразу делает $120 чистым. Нет, это еще же минус расходы есть. Стамбул, Москва, доставка, да? Реклама, да? Потом, давай возьмем из того, что вот этот ты, допустим, из Мертера забрал Аксарай, такси, там, да? Элементарно вот эти расходы, все минус расходы равняется чистая прибыль. А потом смотришь, вот, к примеру, мы костюм в Америке продаем там за Амазоне $350, да? 350-400. Нихера себе $400 в Амазоне вот это продаешь. Ну так смотрите, американская доставка отсюда 2 раза дороже, 3 раза дороже, чем Москва. Это раз. Второй момент. Самое интересное, что Amazon берет проценты, там 20-25% себе берет. Там, да, это еще плюс. Плюс вот эта одежда там стоит на складе, мы там складскому сотруднику платим. Сотрудник, который в интернете работает, он тоже получает зарплату. И когда вот это все минус-минус делаешь, ты всего лишь зарабатываешь $100. Вы понимаете? Вот чистая прибыль, что такое? Вот когда ты умеешь видеть вот этот формат, вот тогда вы заработаете большие деньги. На год строите вперед финансовый план. Когда начинается любой бизнес, минимум должен быть у вас 3 месяца финансовая подушка. Что, к примеру, я смогу за 3 месяца жить с такой-то суммой. Я могу картошку есть, я могу там есть лук, там, да, к примеру. Но 3 месяца вы должны себя рискнуть. Уверенно я скажу вам, если через 3 месяца проект не приносит хотя бы какие-то результаты, прибыль, что-то, закрывайте проект. Это не важно. Вот и все. Ничего сверхъестественного нету, бизнесменом нужно стать. Это не все сложно, просто нужно, опять-таки, упорный труд. В первую очередь окружение меняете, окружение, которое... В Турции это очень мало, потому что если живем от этого района, бедного района тоже зависит, потому что все там, либо ходят бедные люди там, и все. Блин, я тоже такой же бедный. Вот это нужно исправить. Вот это. Когда мы говорим себе, что давайте возьмем элементарно. Вот здесь яма стоит, да? Например, я всегда пример провожу.
мы понимаем, что яму вот так мы можем перепрыгнуть, да? Мы можем же? Мы себе сигнал даем в голову, что я смогу перепрыгнуть эту яму, да? А теперь представьте, эта яма вот такая большая. Ты начинаешь сомневаться, да? Блин, прыгнуть, не прыгнуть. Но ты понимаешь, яма, она большая, но не слишком глубокая, там, да? И ты рискуешь, еще прыгаешь. То же самое и в бизнесе, да? То есть, ты если понимаешь, что это вот такая небольшая яма, которую любой бизнес, все вот эти ребята, я даже сам лично, всегда мы говорим, у нас есть проблемы. У нас нету проблем. У нас нету проблем. У нас есть задача. Сложная задача, которую нужно решить. Мне нужно было открыть, я открыл. Это была сложная задача, и мы сделали это с командой. Спасибо большое. Это была задача, но все будут говорить, что нужны деньги, да? Когда ты решаешься, и Всевышнего Аллаха веришь и говоришь, что все получится. Вот сюда урья, и каждый, вот один историю расскажу, сейчас книгу расскажу, я закрыл. Одну очень важную историю расскажу. Однажды один монах хотел $1 миллион заработать. Для чего? Он не просто хотел заработать эти $1 миллион, он хотел эти $1 миллион заработать, чтобы построить лучшую церковь, где будут не только молиться, учиться, да, а еще будут техническим знаниям, математическим знаниям, вот эти будут учить. И этот монах начал каждый божий день писать там на своем листочке, типа, да, то, что... Короче, он говорит, как знам заработать? Ай, боженька подаст, ходит монах, говорит. И потом он 2 года так просидел. И такому бац, ему голову ударило, что а что я не действую? Поняли? А что я не действую? И он нашел газету, где написал следующее. Я научу заработать $1 миллион людей. В газете большую вот это выкупил себе объявление в то время. 1 сентября, такое-то время, мы выкупим, точнее, я покажу, как заработать $1 миллион. Он говорит, желающиеся присоединиться, такое-то время, приходите в актовый зал, такой-то, такой-то. Через 3 месяца же, это 1 сентября начинается. И он начал готовиться. Каждое утро речь читал, который должен был выступать в этой речи. Каждое утро, вечером, ночью читал, и боже, все будет хорошо, все. Я заработал $1 миллион, я заработал $1 миллион, у меня есть $1 миллион, я построил $1 миллион, у меня есть $1 миллион, и каждый он вот это писал, просто говорил. И все считали его психом, да, соседи, все. Просто повторял его, что он $1 миллион, кричит, орет, везде. Наступил тот день, когда нужно выступать перед людьми, и собралось реально много людей, понимаете, в актовом зале. Собралось много людей и говорит, а он по дороге идет, забыл вот эту речь, которую должен был читать. Понимаете? Просто забыл. А обратно уже до того времени только лошади были, там это. И, короче, он говорит, ладно, я пойду, что будет, то будет. В актовый зал пришел, короче, начал рассказывать, короче, смотрите, у меня есть, говорит, идея, да. Я хочу открыть университет именно для монахов, который будет изучать математиков, физиков хороших, да. И эти люди будут пригодиться у людей, и этих людей мы можем потом продать, и инвестиции, их головы будут нам приносить пользу нашему университету. И эти $1 миллион превратятся в $5 миллионов через некоторое время. Он типа рассказал формулу так-то. Закрывая глаза, он начинал все это уже рассказывать намного лучше даже, без этого листочка. Закрывая глаза. Бог посылал ему все вот эти сигналы, которые нужно сам по себе. Он говорит, я закончил все аплодисменты, так-то, так-то. И знаете, уходит, один человек подходит, сколько тебе нужно инвестиций? Он говорит, $1 миллион, завтра приходи. И чем это на $1 миллион вот такой, чтобы мой университет был моим именем только. То есть, понимаете, да? Суть какая, что вот этого придурка считали, у меня есть $1 миллион. Я всегда говорю, если вы в Инстаграме видите, да, иншаллах, все у меня получится, да. Я всегда настраиваю себя в лучшую сторону. Что я говорю, то я делаю, да, то что либо я не делаю,
он мне помогает, да, потому что я в первую очередь не настраиваюсь негативно. Суть в том, что вот это в 2016 году мне тоже было нелегко в Москве прийти, начать с маленького магазина, там есть Садовод, если ты знаешь, да? Рынок, большой рынок. Я там спал, тележку возил. Конечно, вот если бы было бы вот эта камера, с тебя снимала бы твою жизнь, да, вот просто я говорю, как сейчас Илон Маск пытается чип сделать в голову, ты можешь снять, потом показать людям, что с тобой происходило вообще в жизни. К примеру, да, представь себе за тобой камера идет вся, вот так, да, всю жизнь. А потом бы людям вот так флешку ставить и показать, вот я через чего пришел. Вот. Люди после этого начнут ценить себя и говорить, блядь, он достоин. Он достоин и Феррари, и Порше, и все остальное. Потому что мы видим только красивую картинку Инстаграма или социальных сетей, красивую картинку. А что за этой картинка, никто же не понимает, не видит это, понимаете? И мне это действительно это сложно. И хочу сказать, что любой человек, если будет упорно трудиться, упорно заниматься любым делом, давайте возьмем просто вязание, да? Через 3 года это вязание приведет в Инстаграм, выложим, да? Она приведет плоды результата. Гарантированно, вот кто за 3 года вот просто свое дело с утра до вечера, хотя бы 5 часов будет давать вот этому делу, гарантированно через 3 года приносит результат. Но мы все, в том числе я был до этого, сука, нетерпеливые были. Мы все нетерпеливые. Мы все хотим, блядь, сейчас, сразу, вот $1 миллион, вот, блядь, завтра нужно мне это, понимаете? А потом говорим мы что? Через 3 года. Нужно было тогда быть терпеливым. Тогда нужно было начать, понимаете? Мои одногруппники, одноклассники, одногруппники в университете, которые смеялись надо мной, когда я привозил в общаге, продавал одежду. 2 года назад у меня работу просили в Москве. Те люди, которые смеялись и говорили, блядь, что ты продаешь? Которые говорили, продай мою, пожалуйста, нижнее белье тоже. Вот эти ребята, и представьте себе вот эту картину, да, что любой из вас, кто-то начнет бизнес, сейчас, пусть будет сейчас сложно, но через 3 года что будет? Те люди, сука, которые вам говорили, что у вас не получится, а нет, я же верил. Клянусь Аллахом, сказал, мне было больно, когда вы все видели, как мне магазин забирали, да, в Москве. И вы видели, наверное, что случилось сейчас, магазин закрылся в Москве. Да, я сегодня думаю. Да, все. Кто понимает, да, что случилось в Москве, да, все знают историю, да? Они же просто выставили меня как мошенника, как вора, просто взяли и написали. Просто же выставили. Я днями, ночами, мечети, просто слезами Аллаха просил. Восторжествуй же справедливость. Потому что, если кто на меня 3-4 года подписан был, я в Москве, как я работал, кто помнит вот в эти моменты, да? Я 1,5 года. Да. Ночами не сидел, я просто работал там, в Москве тоже. Потому что моя была цель не деньги, а сделать большой бренд, большую компанию, да, где создателем является туркмен. Да? У нас же Центральная Азия мусульманов считают же тупыми же, понимаете? Издеваются же над нами, да? Но в 2018 году я стал предпринимателем года в Москве. Понимаете? Пацан с Туркмении, с Кизларбата, с колхоза, да, становится в Москве предпринимателем года. И в 2018 году наш Инстаграм становится номером 1 в СНГ. В СНГ, представьте себе. Нету выше него. А когда сейчас туркменов начинают хейтить, блядь, покажи им, что ты стал номером 1. Есть кто-нибудь, кто это повторит? Даже есть кто-нибудь сможет повторить историю Хабиба? Маловероятно. 28-0. Понимаете? Суть заключается в чем, что вот этого всего рассказа, да, что нужно верить в себя, окружение менять, да, и не слушать никого. Двигаться вперед. Плюйте на мнение других, которых неудачников, да. Посмотрите те, которые говорят, у вас не получится, да. Он что-то в жизни сам добился. Просто задать себе вопрос. Если, конечно... приветствую. Если этот человек чего-то в жизни добился, тогда послушайте. А если нет, умный человек, потому что такого не скажет. Поняли? Вот реально, вот, обратите, вот сейчас все вспомнили такого человека, да, который вам говорили, у вас не получится. У каждого есть такой друг, да?
Есть знакомый такой? Есть, конечно, есть. Их до хера. Да, или же родственники, да, вот мы говорим. Вот этот страх, вот это, понимаете, он стоит вот здесь, вот здесь. Нет, я не могу, я это не смогу, я это не сделаю, понимаете, вот. Я хочу сказать, что я всегда своим сотрудникам говорю, не приходите ко мне с ответом «не получается», «не могу», «не сделаю», «не знаю как». Просто вот слово «не» он тянет к себе. Я просто ненавижу это слово «не получается», понимаете? Значит, плохо постарался. Джефф Безос тоже так же. Если у него говорят, что не получается, нельзя, много денег нужно, он просто убирает с работы сотрудника. Буквально 2 дня назад я убрал твоих сотрудников, вот они были свидетелями, Вова был. Да, я его убрал. Потому что человека жизнь у него просто не получается, понимаешь? Я не знаю как, я это не могу сделать, я то не могу сделать. 3 раза дал шанс, пацану, не получается. Я же не буду с ними сюсю-мисюки делать, понимаете? Есть очень много сотрудников, которые хотят работать в компании. И я благодарен тем сотрудникам, которые сейчас есть в компании. Пусть мало, но это малое количество делает большую работу. И без них бы, конечно, один бы никогда не справился бы я. Потому что, да, действительно, я 24/7 работаю сейчас. Почему? Потому что, еще раз повторяю, что очень большие мечты, большие планы, да? Джефф смог, Берды тоже сможет, понимаете? Поэтому дай Бог, чтобы все было хорошо. Если у кого есть какие-то вопросы, просто спрашивайте, говорите, я все буду отвечать. Сегодня мы пришли в открытие, еще раз вам большое спасибо. Что еще? Дай Бог всем большое здоровье, дай Бог, чтобы все достигали своей цели. Самое главное, чтобы было цели. Если не знаете, кто такой цель, Google вам поможет. COVID-2019 это в вашу пользу должен играть, кто в Стамбуле. Потому что люди не могут сюда летать. Найдите через Facebook, ВКонтакте, Инстаграм людей, которые интересуют товар в Турции. Просто отправьте. Вот вам аллилуйя, деньги. Все.